Изи, вообще год завтра закину 1 лям. Если ты завтра 1 лям закинешь, я брови нахуй сбриваю, блядь. Нахуй сбриваю брови просто. И в любой цвет крашусь, нахуй какой ты скажешь, блядь. А волосы? Не, волосы сбривать не хочу, пиздец. Ну брови нахуй сношу просто подчистую. Слушай, я с тобой нахуй на Новый год вообще ходить никуда не буду, буду дома сидеть. Блядь, а как мне на Новый год выходить, если реально такое может произойти? Ну, мне, конечно, очень слабо в это верится, но если такое произойдет, и я на улицу выйду без бровей в сережках в Иваново центр города, с белыми крашенными волосами, это пиздец. Я с тобой не я дом. Это будет... Ты понимаешь, что каждый алкаш нахуй может приебаться ко мне нахуй на Новый год? Ладно, у меня сережки крашен волос, но если я еще и без бровей буду чилить, нахуй. Завтра 1 лям, говорит, изи закину. Я охуею. Я продаю нахуй Шкоду сразу, блять. Блять.